23 и 25 апреля в Магасе пройдет бесплатный тренинг бизнес-компетенций. Вместе с экспертами за несколько часов желающие смогут пройти путь предпринимателя от создания идеи до проверки ее жизнеспособности. Будет интересно всем, кто хочет запустить собственное дело. Участники научатся искать бизнес-идеи, определять и сегментировать целевую аудиторию, общаться с клиентами и выявлять их потребности, презентовать свой продукт покупателям, акционерам и инвесторам. За первый квартал 2024 года диспансеризацию и профилактические осмотры в рамках выездов передвижного мобильного комплекса прошли 1632 жителя региона, 945 жителей совершеннолетнего возраста и 687 детей. Мобильные поликлиники – это отличная возможность для населения пройти профосмотр в условиях шаговой доступности. Они оснащены самым современным медицинским оборудованием для функциональной и лабораторной диагностики, офтальмологических и лор-исследований. Это возможность сдать анализы и проконсультироваться у специалистов. Цель работы поликлиники на колесах – раннее выявление опасных для жизни заболеваний. Премьер-министр Михаил Мишустин призвал расширять инвестиционные возможности для граждан и бизнеса. Граждане могут получить пассивный доход от депозитов в банках, а также приобретая облигации, паи и акции, тем самым способствуя дальнейшему развитию страны. В 2024 году заработали новые инструменты для выгодных вложений средств в экономику. Появилась возможность открывать одновременно 3 индивидуальных инвестиционных счета третьего типа, сняты ограничения на объем вложений и расширены налоговые вычеты. Также с января заработала программа долгосрочных сбережений, которая помогает гражданам инвестировать собственные средства в накопительную часть будущей пенсии. По итогам первого квартала 2024 года порядка 280 тысяч человек уже воспользовались этим механизмом. Более 4000 детей из Ингушетии отправятся в этом году в летние оздоровительные лагеря. Так, детский оздоровительный лагерь Эрзи примет 702 ребенка. В лагере имени Комарова отдохнут 360 детей и подростков. Также своих ребят ждет Центр военно-патриотического воспитания и подготовки молодежи к военной службе «Молодой патриот». Там 175 мест. Кроме того, планируется открыть 30 лагерей дневного пребывания в школах. В них будет направлено порядка 3000 детей. Ингушетия в числе регионов СКФО стала участником проекта «Кавказ Гран-туризма», в ходе которого организаторы проекта проведут тестирование маршрутов с целью показать, что за неделю можно увидеть весь Северный Кавказ с его историей, разносторонней культурой, уникальной природой, национальной кухней и гостеприимными людьми. Вчера участники экспедиции прибыли в Ингушетию из Кабардино-Балкарии. Они ознакомятся с главными достопримечательностями республики. Это боевые башни Вовнушки, Эгекал, Тхабаирды и башенный комплекс Эрзи. Археологи нашли древнюю серебряную монету при проведении раскопок на территории храма Тхабаирды. Серебряный зузун, относящийся к VI веку, является подражанием сасанидской драхме Армизда IV, сообщили в Институте востоковедения Российской академии наук. Археологические раскопки вблизи храма, проведенные в начале года, выявили следы небольшого древнего поселения с восточной стороны от храма. Зузун будет передан в Краеведческий музей в Назране. Ветераны органов внутренних дел и внутренних войск МВД России отмечают сегодня свой профессиональный праздник. Дата празднуется с 2011 года в знак признания значимости и заслуг ветеранского движения в жизни Министерства внутренних дел России. Дату праздника приурочили к 20-летию создания Российского совета ветеранов органов внутренних дел и внутренних войск МВД России. Это событие произошло 17 апреля 1991 года. В настоящее время Совет является одной из крупнейших в России ветеранских организаций МВД, имеет отделения во всех регионах страны. На сегодняшний день в России живут около 670 тысяч ветеранов, служивших в разные годы в данных подразделениях МВД. Они занимаются пропагандой соблюдения законности и правопорядка, участвуют в работе по предупреждению и раскрытию преступлений, проводят профилактическую работу среди молодежи, делятся опытом и знаниями с молодыми сотрудниками. Сегодня в России вступают в силу поправки в закон о сохранении памятников Великой Отечественной войны. Муниципалитеты смогут проводить ремонт на объектах культурного наследия, увековечивающих память о событиях, участниках и жертвах Великой Отечественной войны в упрощенном порядке, то есть более оперативно. В России будет создан отдельный реестр памятников Великой Отечественной войны в общем реестре объектов культурного наследия. Это поможет получить точную информацию об их количестве.
Регистрация экологических проектов для участия в «Зеленой премии» российского экологического оператора стартует 17 апреля. РЭО запускает прием заявок на ставшую ежегодной «Зеленую премию» в 4-й раз. Номинантами премии станут физические и юридические лица, культурные, корпоративные, общественные и образовательные организации, осуществляющие деятельность, связанную с экологическими проектами в природоохранной области. Целью премии в 2024 году станет отбор лучших практик, инициатив, достижений и инноваций, лидеров и общественных проектов в области устойчивого развития, обращения с отходами и разумного потребления, а также экологического просвещения и популяризации ответственного образа жизни. С 2022 года победители и призеры «Зеленой премии» получают денежные призы. Подать заявку на участие в премии можно на официальном сайте. В российских школах на уроках физкультуры появятся новые модули. Изменения в школьной программе вступят в силу с 1 сентября. Нововведение касается учеников младших классов. В программу включили биатлон, гольф и компьютерный спорт. У младшеклассников появится скалолазание, ушу, бокс, тяжелая атлетика и хоккей на траве. Нововведения будут содействовать всестороннему развитию школьников. Минпросвещение считает гольф эффективным средством физического воспитания. Этот вид спорта дисциплинирует и учит владеть собой в стрессовых ситуациях.